Всем привет! В этом видео я расскажу, а точнее полностью зачитаю в оригинале и добавлю несколько комментариев от себя про уникальную научную работу, написанную Димашем Кудайбергеном в процессе обучения в университете КАЗНУИ по специальности эстрадный вокал, которую он защитил в качестве магистранта по окончанию обучения в 2018 году. Немного об учебном заведении, в котором Димаш провел это исследование. Казахский национальный университет искусств находится в столице Республики Казахстан, в городе Нур-Султан, ранее Астана. В 2019 году университет занял первое место среди лучших вузов искусства Казахстана, а выпускники учебного заведения регулярно становятся лауреатами международных конкурсов. Потрясающая архитектура здания, в котором расположен университет, подчеркивает современный подход к обучению молодых талантов и говорит о перспективах роли Казахстана в мировой культуре. И тот факт, что его успешно окончил Димаш, наверное, позволит университету выйти на новый уровень в системе образования, музыкального образования в мире и в освещении национальной культуры Казахстана в целом. Статья называется «Проблемы изучения представителей традиционного искусства». Автор статьи Димаш Кудайберген. Выражаем благодарность Eurasian Fan Club за подготовленный перевод статьи на русский язык. Итак, поехали. Аннотация. Личность в традиционной казахской музыке – явление многогранное. Соответственно, его изучение требует разностороннего, комплексного подхода. На формирование личности в традиционной музыке оказывает влияние несколько факторов, среди которых важнейшим являются семья, система воспитания и обучения, и социальная среда и другие. Эти факторы тезисно рассматриваются в данной статье. Ключевые слова – традиция, личность, музыка, певец, знание. Казахская народная музыка – культурное явление, имеющее глубокие корни и разные жанры. Развивавшийся в течение многих веков, сегодня этот вид искусства является национальной культурной ценностью. Елбасы Нурсултан Абишевич Назарбаев в своих программах Рухани Жангеру и 7 граней Великой Степи обратил особое внимание на поиск, собирание и исследование этих ценностей. От себя добавлю, что Димаш, вне зависимости от страны, где он выступает, всегда обязательно подчеркивает, что он из Республики Казахстан, что это его родина. Димаш всегда приглашает всех в гости и своими манерами показывает особенности культуры своей родины. Думаю, таким и должен быть настоящий патриот. Продолжим. В настоящее время в нашей национальной культуре много либо совсем неисследованных тем, либо им уделялось мало внимания. Поэтому одной из главных задач казахской этномузыкальной науки является работа в этом направлении. Одна из таких тем – личности представителей традиционного искусства. Я предположу, что в этой статье Димаш старается раскрыть те фундаментальные признаки национальной культуры человека, которыми он сам обладает, благодаря историческому стечению обстоятельств, в том числе и формированию его как личности. И далее Димаш как раз дает определение личности. Кого мы называем личностью? Для того, чтобы ответить на этот вопрос, нужно уточнить различия между понятиями человек, индивид, личность. Человек – общее понятие, определяющее особенности и отличия человеческого вида от других биологических видов на Земле. Индивид – это единичный представитель человеческого рода, индивидуальный человек. Индивидуальный значит набор личных, характерных признаков, отличающих одного человека от другого. А личность – это не только природно-биологические особенности человека, это то, что вне природы, сущность человека, живущего в обществе и сформировавшегося в тесной связи с обществом. Если быть точным, личность – это человеческие качества индивида вне природы, вне качества, представляющие значимые стороны его социальной жизни. Каждое общество, каждая эпоха формирует соответствующих личностей. Только социальная среда формирует в людях личностные качества. Человек с детства связан с этой средой. Через постоянное общение он получает опыт, впитывает ценные качества социума, в котором вырос. Это семья, группа, организация.
Таким образом, можно сделать вывод, что талантливые представители традиционного искусства являются представителями культуры традиционного общества. Хочу дополнить, что уже сегодня можно с уверенностью заявить, что личность Димаша является образцово-показательной. Ну, как минимум для того, чтобы изучать ее в музыкальных вузах, подчеркивая его патриотизм и логику, особенно выделяя контроль над своей личностью, что так необходимо молодым талантам, попадающих на мировую арену. Продолжаем. Известно, что казахская культура, начиная с 20 века, потерпела значительные изменения. Вместе с этим стали меняться личностные качества талантливых представителей традиционного искусства. После установления в Казахстане советской власти видные деятели искусств стали переселяться в города. Многие из них, особенно молодое поколение, соответственно требованиям времени старались получить образование в средних и высших учебных заведениях. Современные знания и культурная среда города не могли не отразиться на их личности, на их мировоззрении и на менталитете в целом. Кроме того, поставленная система образования была совершенно новой. Это были сформированные стандарты письменного обучения. По этой причине личностные образы деятелей искусств настоящего времени сильно отличаются от традиционных певцов и кюйши того времени. В области традиционного искусства каждая личность воспитывается народной музыкой, впитывает в себя все эстетические ценности ее жанров и видов, философию мысли, лучшие человеческие качества. В традиционном обществе на формирование личности представителей искусства влияют различные факторы. Один из них – это семейная среда. Если внимательно изучить биографию народных профессиональных певцов и кюйши, то можно заметить, что их родители, близкие родственники и даже дальние предки были близки к искусству. Например, отец Магауи Хамзина, известный дамблист Хамза, его прадед выдающийся кюйши Ашимтай. Также известно, что Мухит Миралы Улы является выходцем из творческой семьи. Его братья, дети были певцами и кюйши. Даже если родители народных певцов и кюйши не были тесно связаны с профессиональным искусством, они высоко ценили искусство, поэтому поддерживали увлечение своих детей музыкой. Отец Курмангазы, Сагырбай, не был кюйши, но с детства играл на домбре. А когда и сын начал увлекаться игрой на домбре, то своими руками сделал инструмент, научил его своим умениям и навыкам. Мать, Алка, тоже не мешала тому в его устремлениях, наоборот, была первым слушателем и критиком кюев, написанных сыном. Примечание канала Star Secrets. Кюй или куй – это название традиционной казахской инструментальной пьесы. Исполняется на камузе, домбре или других народных музыкальных инструментах. Одними из лучших образцов казахского стиля являются произведения выдающегося кюйши Курмангазы. Далее Димаш продолжил повествование особенностей формирования великих личностей в истории культуры Казахстана. Слушаем. Воспитанница Курмангазы Дина Нурпеисова также с раннего детства проявляла интерес к домбре. Ее отец Кенже в молодости был неплохим домбристом. Ее мать, жениха, знала много народных песен. Дина выросла, впитав в себя эти мелодии. Позже, когда в аул приехал известный кюйши Курмангазы, Кенже показал ему мастерство Дины и попросил его стать учителем своей дочери. Они даже не были против того, чтобы Дина в течение 9 лет сопровождала Курмангазы в его поездках по аулу. Известно, что некоторые из традиционных певцов и кюйши являются представителями династии голубых кровей. Например, Даулет Керей – это потомок Абылхай-хана, хана Среднего Жуза. Тетимбет Мухит Жантуре – это внук Абылхай-хана. Кожеке – это предводитель рода. Урмизов Вайзолла, потомок Абылхай-хана, происходит от сына Кенисере Албакира. И другие. Их родители не препятствовали детскому увлечению искусством, однако были против их желания стать профессиональными музыкантами во взрослой жизни. Именно поэтому Татимбет по требованию деда был вынужден получать знания у Алшинбай Бия, а затем после окончания учебы сам исполнял обязанности Бия. Даулет Керей, будучи выходцем из ханского рода, являлся главой своего рода. По словам исследователей, Мухит по требованию родителей устроился на административную работу, выдержав только 2 месяца. Тем не менее, никто из них не отказался от своего призвания, данного природой, занимаясь творчеством помимо своей основной деятельности.
Благодаря этому их имена остались в истории. Хочу сказать от себя, что, на мой взгляд, данная система обычаев, подтвержденная веками, ярко выражает важнейший элемент культуры Казахстана, а именно передача учений из поколения в поколение. Хотя у множества наций это тоже присутствует в различных формах, однако мы говорим именно о казахской культуре. Ведь она нам становится интересна, поскольку Димаш ее пропагандирует и рассуждает о ней в этой научной статье. И насколько мы видим в его творчестве, он удивительным образом через музыку и вокал передает это искусство всему миру. Продолжим. Итак, опираясь на имеющиеся факты, мы видим, что видные певцы и кюйши, с детства проявлявшие свой талант, находили поддержку у родителей. Также, благодаря тому, что родители большинства из них были близки к искусству, прилагались все усилия для создания условий детям, для их первых шагов в мире музыки. Они не только делились своими знаниями с ребенком, но еще и выбирали ему наставника для углубленного обучения, передавая чадо к ним в руки, после чего несколько лет своей жизни талантливый ребенок проводил рядом с учителем. В традиционном обществе влияние наставника было очень велико. В процессе обучения ученик, совершенствуя свое мастерство, формирует собственное видение искусства в жизни в целом. Учитель может не только научить методам и приемам своей профессии, но также способствует формированию личности. В большинстве случаев воспитанник живет в доме наставника и каждый день, наряду с уроками, видит образец поведения. Посещая аулы вместе с учителем, он встречается с другими певцами, кюйши, учит новые произведения, расширяет свой репертуар, совершенствует свой уровень исполнительского мастерства. И когда ученик доходит до определенного уровня, учитель выводит его на айтысы и конкурсы, на выступления перед народом. Примечание канала Star Secrets. Айтыс – это импровизированное состязание двух акынов, форма устной народной песенной поэзии. Исполняется с аккомпанементом на народных струнных инструментах. Дамбра у казахов и башкир или камус у киргизов. Кумус у киргизов. Во время айтыса два сидящих или же стоящих напротив друг друга акына исполняют своеобразный песенный диалог, постоянно передавая очередь, подхватывая слова оппонента. Читаю далее. Посещение аулов представителями традиционного искусства не стоит воспринимать как безделье или забаву. Разъезды по аулам прежде всего способствуют расширению их репертуара, росту мастерства. Во времена устного развития искусства мастера музыки могли повышать свой профессиональный уровень только во время таких непосредственных встреч. В ходе беседы они могли обмениваться новыми знаниями, исполнительскими приемами, историей возникновения произведений, легендами. Кроме того, они таким способом получали информацию о событиях, происходящих в жизни, в обществе. Примечание канала Star Secrets. Аул – это традиционное поселение сельского типа, стойбище, община у тюркских народов, а также у других народов Средней Азии и Кавказа. Добавлю, что, насколько мне известно, между аулами было немалое расстояние, которое приходилось пересекать по бескрайним степям. Наверное, это сильно закаляло и позволяло тщательно обдумывать все действия странника. Продолжим читать статью. По окончанию срока обучения ученики сдавали так называемый экзамен. Этот экзамен проходил перед публикой. И если певцы демонстрировали свое исполнительское мастерство перед народом, то кюйши часто соревновались между собой. Ученику, успешно сдавшему экзамен, учитель давал благословление перед всем народом. Это благословление и было дипломом того времени. Только после этого молодой мастер получал возможность вступить на собственный, свободный путь искусства. Профессиональные художники очень ценили и уважали своих учителей, гордились ими всю жизнь. Дина Нурпеисова называла Курмангазы своим великим наставником, а Жамбыл Джабаев с огромным почтением рассказывал о благословлении поэта Суинбая. От себя отмечу, удивительный порядок в традициях тюркских народов существует, и они не нарушаются и по сей день. Возможно, именно в таком обществе, исторически сложившись в некий пазл, и должен был родиться феномен, которым мы сейчас так наслаждаемся. И так далее в статье. Любое профессиональное искусство, будь то сложившееся в письменной форме, как в Западной Европе, или казахская музыка, развивавшаяся в устной форме, характеризуется своей историей, своими эстетическими ценностями,
теоретическими учениями и методикой обучения, педагогикой. История народной музыки и ее эстетические ценности нашли свое отражение в легендах и рассказах, в эпосах, в пословицах и поговорках, в различных сравнениях и сопоставлениях и в других видах устной литературы. Теория и педагогика народной музыки сохранились в строении инструмента, наименовании его частей, в исполнительской технике, в различных названиях и терминах. Во время учебы молодой специалист усваивает не только секреты исполнительства, но и знакомится со сложившейся в устной форме историей своей профессии, эстетикой, теорией и методологией. В результате он комплексно и разносторонне осваивает выбранную профессию. Согласитесь, такая практика не помешала бы любой системе образования любой страны. Продолжим. Сформировавшаяся таким образом традиционная система образования требует большой ответственности не только от учеников, но и от учителей. Наряду с образцом высокого профессионализма наставники были авторитетными личностями в обществе. Глядя на своих учителей, воспитанники перенимали высокие человеческие качества, получали жизненный опыт. Учитель демонстрировал не только уровень исполнительского мастерства, он также подавал пример рассудительности, мудрости и жизненных принципов. Поэтому учителями-наставниками становились только уважаемые, авторитетные личности, сполна освоившие все тонкости и секреты своей профессии. Рядом с такими учителями и ученики формировались как личности. Примечание канала Star Secrets. Напомню, что музыкальным наставником Димаша является Марат Айтимов. Он очень уважаемый человек в Казахстане, который до сих пор преподает в университете имени Жубанова в родном городе Димаша, Актубе. Димаш Кудайберген, как и его мама Светлана Айтбаева, также окончили этот университет. Читаем дальше. Цитата. «Деление на культуру и жизнь неведомо традиционным обществам, в том числе и казахскому. Единство творчества и жизнеповедения – основной закон традиционной казахской культуры», пишет Асия Мухамбетова. Эти слова означают, что произведения представителей традиционного искусства, их творчество в целом, напрямую связаны с их характером, с их человеческими качествами и принципами жизни. Значит, чтобы правильно понять музыку народных композиторов, мы должны узнать их личные качества. И наоборот, чтобы понять образ личности традиционного искусства, мы должны с большим вниманием отнестись к его музыке, особенностям стиля. Например, мы воспринимаем Курмангазы смелым, волевым, энергичным, а Дуалет Керея мы чаще всего описываем как нежного лирика. На наше восприятие влияют не только их личные качества, но и особенности их музыки. Итак, раскрытие образа личности представителей традиционного искусства – это не только актуальный и интересный вопрос. Это прежде всего трудный, далеко не простой вопрос, требующий широкомасштабных исследований. На этом статья заканчивается. Изучив эту уникальную работу Динмухамеда Кудайбергена, позвольте сделать личный вывод. На мой взгляд, эта статья должна попасть в мировое сообщество. Для этого я озвучиваю и перевожу ее на многие языки. Удивительно, не правда ли? Димаш, кажется, уже с рождения знал о том, какой должна быть образцовая семья, чтобы ребенок вырос достойной личностью, чтобы семейные и культурные ценности были фундаментом в развитии генетических способностей человека, чтобы разум общества не разлагался, утопая в техническом прогрессе, а развивался, передавая настоящее искусство друг другу на понятном всему миру языке. Наверное, все-таки мы живем в прекрасное время, когда на свете появился человек, который через свой вокал и поведение способен донести целительные ноты до каждого на этой планете. Для всех, кто лишь захочет это принять. Поэтому я хочу сказать большое спасибо Димашу за его научную работу. Спасибо его преподавателю. И особая благодарность его семье за такой дар человечеству. А вам, дорогие зрители, большое спасибо за внимание. И не отказывайте себе в удовольствии оставлять комментарий под видео, чтобы высказать свое мнение или дополнить мое. Всем удачи, пока!